Я часто навещала свою покойную бабушку в ее доме в Радищево. Возила ей продукты, кое-какую бытовуху, разбиралась с разного рода поломками и в конце лета помогала со сбором урожая. Сама я живу в Химках, в съемной двушке, и не раз приглашала бабулю пожить у себя, но она всегда отказывалась. Не хотела жить в высотках-муравейниках, вдали от привычной обстановки. К тому же она у меня заядлая огородница, а город совсем не то место, где можно в свое удовольствие покопаться в грядках и подумать о жизни. Эту историю я рассказываю не для того, чтобы повеселить народ страшными байками на сон грядущий. Для этого существуют специальные сайты, где этого добра хватает с лихвой. К тому же я не самый хороший оратор и вряд ли смогу донести до вас весь ужас ситуации, в которую попала. Но я все же попытаюсь. Весной позапрошлого года я, как обычно, накупила продуктов и пятничным вечером села в электричку, чтобы 2 дня провести в гостях у своей бабушки. Моих родителей нет в живых уже 7 лет. Дорожная авария унесла их жизни, еще когда мы с братом Серегой заканчивали университет. Брат очень быстро женился и завел детей, так что бабульке нашей некому было заботиться, кроме меня. Впрочем, меня это нисколько не напрягало. Бабуля была мудрой женщиной и не доходила до того, чтобы с концами сесть мне на шею. Всегда была самостоятельной и, как я уже говорила, по возможности обеспечивала себя сама. От закруток овощей с огорода ломились полки в погребе. Пенсию она всегда расходовала экономно, с умом. Даже умудрялась помогать нуждающимся в поселке. Она была образованной женщиной, с большим жизненным опытом, так что мне с ней было даже интереснее, чем с некоторыми сверстниками. В отличие от многих стариков, никогда меня не осуждала и ничего не навязывала. Царствие ей небесное. 2 дня пролетели незаметно, и вот уже пора собираться в обратный путь. Бабуля, как обычно, нагрузила меня под завязку соленьями. Отказов она не принимала, так что я и не спорила, да и совесть не позволяла. Поздним вечером, в понедельник, я выехала домой. Бабуле стало плохо, и я попросила напарницу Катю подменить меня и прикрыть перед начальством. Так что народу в электричке было много. Люди возвращались с работы. Тогда я еще не думала о необходимости носить маску и задыхаться в ней, как сейчас. Хорошие времена были, что ни говори. В вагоне, в отличие от темной улицы, было несколько теплее. Свободных мест не было от слова совсем, так что пришлось постоять. За окном виднелась огромная рыжая луна, но очень скоро ее толстым слоем заволокли черные тучи. Из захлопнувших дверей в тамбур потянуло сырым воздухом. Надвигалась гроза. Когда электричка тронулась с места, я достала телефон и, сунув наушники в уши, включила любимую музыку. На станции Крюково люди толпой повалили к выходу, и в вагоне осталась только я и неприметного вида старичок с портфелем, который крепко спал, прислонившись головой к толстому стеклу. Подняв с пола тяжеленные сумки с бабулиными соленьями, я устало побрела к одному из освободившихся сидений и опустилась на него. Ехать оставалось всего ничего. На следующей станции в электричку вошла коротко стриженная женщина бальзаковского возраста и, несмотря на огромное количество свободных мест, присела рядом со мной. В руках у нее ничего не было, даже крошечной сумочки. Удивляло и то, что она была одета не по погоде, в легкие бриджи кремового цвета и белую, слегка прозрачную безрукавку, через которую просвечивал бюстгальтер. На ногах босоножки с открытым носом на небольшом каблучке. Несмотря на весну, выглядело это диковато. Женщина окинула меня оценивающим взглядом, а потом спросила: «Куда едете?» «В Химки, а вы?» «Я тоже». Я кивнула и отвернулась к окну. В небе сверкнула вспышка молнии, после чего свет в старом вагоне противно замигал с громким треском лампочек. «От бабушки возвращаетесь?» Я с нескрываемым удивлением покосилась на свою попутчицу. Свет уже не мигал, так что я могла внимательно разглядеть ее лицо. Вроде ничего подозрительного. Обычная тетка, каких по улицам ходят миллионы. Крашеная блондинка со стрижкой под мальчика. На глазах неброский макияж, худощавая. На маньячку не похожа. Но все-таки было в ней нечто такое, что где-то на подсознательном уровне вызывало тревогу. Или, вернее, будет сказать, волнующий трепет. Раньше я с подобным чувством никогда не сталкивалась. Пронизывающий, изучающий взгляд.
Она будто видела меня насквозь, знала обо мне все, и даже то, чего не знала я. Подумала, может, мошенница какая? Хотя своим внешним видом я не производила впечатления особы, которую можно было развести на крупную сумму денег. С собой в кошельке я везла всего 1000 рублей, и еще 500 было на карте. Ну, допустим, то, что я еду от бабушки, она поняла по моим сумкам, битком набитыми банками с оленьями. Но тогда я тем более не понимала, что ей от меня нужно. Верно, от бабули своей еду. Гостила у нее пару дней. С напускным безразличием ответила я, и в ту же секунду вздрогнула от оглушительного громового раската. Лампочки опять затрещали, но мою собеседницу это, казалось, нисколько не волновало. Она не переставала буравить меня пристальным, тяжелым взглядом. При всем этом она ни разу не моргнула, что напрягало еще больше. «Это правильно. Старикам нужно помогать», — монотонным, безэмоциональным голосом медленно произнесла она. Тут уже началось настоящее буйство природы. В небе засверкали молнии. Гром гремел так, что заглушал все остальные звуки. В какой-то момент до меня дошло, что музыка в наушниках по какой-то причине перестала играть. Достав телефон из кармана, посмотрела на экран. Сеть пропала, а вместе с ней и интернет, через который я слушала музыку на проверенном сайте. Никаких платных подписок я не оформляю, так что без рабочей сети пропадала и музыка. Но да и бог с ней, не до того сейчас. Подумала и вернула аппарат вместе с наушниками обратно в карман. А она все так же сидит и смотрит на меня, не отрываясь, зубами скрипит, щурится. Старичок же мирно спал, никак не реагируя на грохочущий гром. Глухой он, Леночка, не слышит ни тебя, ни меня, ни погоду. Тут я оторопела. Чувство иррационального страха разлилось по оцепеневшему телу. «А вы-то откуда знаете?» «Я все знаю». И опять грохот, настолько сильный, что на миг мне показалось, что поезд слегка качнуло. Тетка же даже не думала прекращать пялиться на меня. И тогда я решила выйти на очередной остановке и дождаться следующей, последней электрички. Взяла сумки, встала, и вот как-то совершенно случайно коснулась тыльной стороной ладошки щеки странной попутчицы. В ту же секунду меня обдало ледяным холодом. Дальше мой взгляд упал на ее шею. Она была абсолютно бледной, как и все остальное тело, словно в нем уже давно не бежит кровь. «Куда ты?» Медленно поднимая голову, спросила тетка и все тем же немигающим взглядом уставилась на меня. «Женщина, пропустите, я выхожу». «Не ходи, Леночка, останься. Я вот сейчас позвоню куда надо, если не перестанете приставать». Скрывая дрожь в голосе, я вытащила из кармана телефон и от неожиданности чуть не выронила его. 9 часов вечера. Получается, мы ехали без малого сутки. Но как такое возможно? Смотрю на электронное табло. Там ничего, кроме помех. Бросив сумки, помчалась к следующему вагону. Саму трясет, как от горячки. Сердце в пятке. А тетка все сверлит недобрым взглядом, от которого по спине бегают мурашки размером с мадагаскарского таракана. Там стояли люди. Те же самые, каких я мельком видела, когда только заходила в электричку. Полная женщина в сером пальто, бабулька с газетой, спящий алкаш в рваной рубашке и компания из 4 подростков. Только я хотела шагнуть за двери, как почувствовала у себя на запястье мертвую хватку тетки. «Не ходи туда, они только этого и ждут». Вздрогнув, я обернулась, ощутив еще более сильный прилив страха где-то в груди. Слепительная вспышка молнии ударила по глазам. Выдирая руку из цепкой хватки странной тетки, я все же ухватилась за шаткую ручку дверцы, но, увидев, что за ней происходит, тут же отскочила в сторону и, споткнувшись, упала на холодный грязный пол. Те, кого я еще недавно называла людьми, прильнули к стеклу мерзкими полуразложившимися рожами. У женщины в пальто не было глаз, вместо них черные провалы. Челюсть же наполовину отвалилась. В грудной клетке алкаша зияла огромная дыра, открывая вид на прогнившие внутренние органы, которые пожирали белые личинки. Бледная, как смерть бабка, с зашитыми глазами, непомерно длинным языком
и необъятным растянутым ртом свисала откуда-то с потолка. Подростки же теперь выглядели так, будто их разом переехал трактор. Помятая кожа в разрывах и ссадинах, пустые глазницы и собственные кишки в руках. Они неторопливо ощупывали двери и пытались выйти из вагона в тамбур, но что-то явно мешало им. Будто на пути внезапно выросла непреодолимая преграда. «Вот видишь», – спокойно произнесла тетка, и неспешной походкой вошла следом за мной в вагон. Дед все так же сопел и, кажется, не собирался просыпаться. «Что происходит?» – в ужасе прошептала я, отползая назад. «Гроза началась», – пожав плечами, ответила тетка и, как ни в чем не бывало, присела на скамейку у окна. «Я что-то не понимаю». Отряхиваясь от пыли, отозвалась я и села рядом. «При чем тут это?» «Эх, все-то вам, людям, знать надо. Ну да ладно, расскажу. Все равно больше делать нечего». Тяжело вздохнув, она повернулась ко мне лицом, из-за чего я вновь почувствовала тревогу. «Гроза имеет огромное значение в вашем мире и во всех ему параллельных. Начавшись, она провоцирует некие катаклизмы, которые открывают порталы, через которые вы попадаете к нам, а мы к вам. Точно сказать, почему это начинается, не сможет никто». «Какие еще миры? Да вы бредите, мадам!» Всплеснув руками, воскликнула я. Чувствую, как на меня потихоньку накатывает злоба. За окном ничего, кроме пустой платформы и время от времени сверкающих молний, не было. Ни людских фигур, ни домов, ни леса. Все, что было дальше, покрывал густой туман. «Если это бред, то кого ты видела в соседнем вагоне?» Без каких-либо эмоций в голосе спросила тетка. «Не знаю. Наверное, это какой-то розыгрыш». Схватившись за пульсирующую голову, ответила я, если это вообще можно назвать внятным ответом. «Гроза начинается везде в одно и то же время. И у нас, и у вас. В этот момент возникают порталы. Они могут появиться где угодно, прямо посреди улицы или, например, в дверях поезда. Конкретно этот поезд приводит вас к нам. В нашем мире существует четкое понятие добра и зла, да более простая мораль, как вы это называете. Если к нам попадают плохие люди, то остаются здесь навсегда, принимая свой истинный внутренний облик. А если попадают хорошие? Тогда есть шанс вернуться обратно. Но для этого нужно доехать до конечной, а еще успеть до того, как закончится буря. А это очень непросто. Если не успеешь, придется ждать, пока начнется следующая гроза. Но время здесь идет совсем иначе, как минимум по ощущениям, медленнее. Некоторые даже сходят с ума из-за этого. А что если, к примеру, выйти на следующей остановке? Тогда ты навсегда останешься здесь. А что с этими людьми? Они, выходят, плохие? Та женщина отравила свою мать, чтобы завладеть ее квартирой. А мужичок? Вчера он с дружками изнасиловал школьницу, которая возвращалась вечером домой. А подростки? Замучили котенка ради забавы. А бабушка-то что сделала? В молодости задушила новорожденную дочку подушкой. Откуда вы все это знаете-то? Я помогаю хорошим людям вернуться обратно в свой мир. Для этого баланса я и существую, а потому меня наделили способностью видеть каждого, кто оказывается здесь насквозь. Погодите, а что тогда с тем дедушкой? Он попал сюда еще глухонемым мальчишкой и решил остаться. В вашем мире он был сиротой. Вдруг поезд неслабо качнуло, и он резко остановился. «Не вздумай выходить из вагона». Женщина даже не шелохнулась. У меня же от испуга завибрировали ноги. Когда двери в тамбур открылись, сердце заколотилось с бешеной силой. За дверьми вагона раздался громкий топот и жуткие клокочущие звуки. Не сдерживая любопытства, я подалась чуть в сторону и посмотрела туда. Свет опять замигал, и в электричку завалились трое устрашающих существ в ободранной полицейской форме. Они были нечеловечески высокого роста и ужасающими ранами на лице. Да что там, на всех участках открытой кожи.
Казалось, их исполосовали огромными острыми лезвиями. Гроза же прогремела с новой силой. Далее двери в соседний вагон с треском распахнулись. Полицейские вошли туда, за шкирку схватили жутких пассажиров без каких-либо церемоний и самым грубым образом поволокли их на улицу. Те, в свою очередь, рьяно сопротивлялись, но силы были неравны. Потом электричка тронулась с места. Подступающая усталость скоро взяла свое, и я незаметно для себя задремала. Разбудил меня треск лампочек и очередной громовой раскат. Потирая заспанные глаза, я с тревогой огляделась по сторонам. Рядом в том же положении молча сидела тетка. Мерзкий липкий страх от чего-то охватил меня с головой. В следующий момент электричка внезапно остановилась, но двери не открылись. Что происходит? Тетка медленно повернулась ко мне и покачала головой. Было ясно, что что-то не так. «Не бойся, это ненадолго». «Что ненадолго-то?» Переходя на крик, спросила я, бегая глазами по пустому вагону. Внезапно со всех сторон послышались душераздирающие загробные крики. Настолько пугающие, что я вмиг похолодела, будто меня окатили ведром ледяной воды. В окне напротив я увидела бледную, как мел, руку, покрытую трупными пятнами, а за ней еще и еще. Скоро десятки рук облепили все окна в попытках проломить их. Все это сопровождалось неистовыми воплями, от которых кровь стыла в жилах. Не исчезли они, когда поезд тронулся. «Это плохие люди из вашего мира. Они каждый день приходят сюда, чтобы вернуться обратно, но двери никогда не открываются для них». Донесся тихий и уже ставший привычным безэмоциональный голос тетки. Меня трясло всю дорогу до следующей остановки, пока мы мчались мимо целого леса рук под жуткие стоны и завывания. Голод, усталость и жажда сводили с ума. Соленья и вода, которые я везла с собой, давным-давно закончились, и я осталась с пустыми сумками. Скоро гроза постепенно стала ослабевать, что здорово так напрягло меня. Скоро до конечной. С колотящимся от страха сердцем поинтересовалась я, глядя в окно на редкие вспышки молнии где-то вдалеке. «Не знаю, девонька, как карта ляжет. Если суждено тебе вернуться домой, успеем. А нет, так нет». Не знаю, сколько еще мы так ехали, но мой телефон успел разрядиться, хотя перед тем, как уйти от бабули, я зарядила его до 100%. «Видишь чемодан у дедушки? Открой его, попей и поешь». «Ну откуда там еда?» – изумилась я, но возражать не стала. «Он подбирает еду, которую оставляют пассажиры, чтобы есть самому и кормить хороших людей». Я не стала ждать у моря погоды и подошла к старику. Он слабо придерживал чемодан за ручку, держа его у себя на коленях. Медленно и нерешительно я протянула к нему свою дрожащую руку. Рамки приличия никогда бы не позволили мне сделать такое, окажись я в другой ситуации. Но тут было совсем иное дело. Как только я дотронулась до чемодана, старик вскочил на ноги и замахнулся им на меня. Тетка все так же сидела на своем месте, не обращая на происходящее никакого внимания. Пару секунд мы испуганно таращились друг на друга, а потом он будто внезапно понял, что я от него хочу. Поставив чемодан на сиденье, он вытащил из него целлофановый пакет с бутербродами с колбасой, маленькую бутылку минералки и несколько карамелек. Протянув еду мне, он достал из кармана пальто уже когда-то вскрытую упаковку таблеток, выдавил одну и зажевал ее. Успокоившись, дед вернулся в сидячее положение, полностью потеряв ко мне какой-либо интерес. Однако позднее тоже перехватил парочку бутербродов. После еды меня вновь потянуло в сон. Удобно устроившись на соседней лавке, я уснула. Разбудила меня тетка, потрясывая за плечо. Вскочив на ноги, я вопросительно посмотрела на нее. «Пора». «Что, уже?» Прильнув к окну, я в ужасе замерла. По платформе ходили отвратительного вида твари, похожие, как и те пассажиры, на разлагающиеся живые трупы. Густая дымка тумана никуда не делась. От одного взгляда на жутких упырей сердце больно сжималось. Дед с читаемым благоговением в глазах смотрел на меня, одобрительно кивая. «Как же я выйду к ним?» «Конечная. Гроза вот-вот закончится. Иди с Богом». Я с недоверием косилась на тетку, но что-то внутри само подталкивало меня покинуть проклятый поезд. Была не была.
С колотящимся сердцем я вышла в тамбур и шагнула в туман. Напоследок я обернулась. Тетка все время шла позади, не отставая. «Береги бабушку и проводи с ней больше времени, совсем скоро ее не станет». Ярчайшая вспышка молнии на долю секунды ослепила меня так, что в глазах потемнело. А когда я открыла их, то увидела людей и свою родную станцию. Мимо сновали совершенно обычные граждане в ожидании своей электрички. В небе все еще слышались отдаленные громовые раскаты, пока я возвращалась к себе в квартиру. Позднее я узнала в интернете, что те люди, которые ехали со мной в тот злополучный вечер в соседнем вагоне, бесследно исчезли. И по делам. Бабушка и правда умерла очень скоро после этого случая. Тетка тогда не соврала. Хотите верьте, хотите нет, но все это чистая правда. Однако на электричках я больше не езжу.